что это делает? Снимаешь? Да. Какая птица. Поймали? Ставли. Чикина поймали. Медленнее, медленнее. Серьезно, Морида? А там птица. Вы убили птицу, да? Что страшно? Ты снимаешь? Я ловлю. На меня переведи. Я ее кручу. Не. Вторая пошла помогать. ¿Qué grande o no? No, es una gaviota. ¿Cómo una gaviota? Sí. Маленькая? Вот так надо батя отправить. Отправили. Кира, батя меня. еще. Я ее тащу. Отправили. Рыбу, птицу. Вот ты я отхватил, а? Коля. Да это мы птицу тащим-то. Мне кажется, мы только птицу тащим. Кира, А, дай вот это. Интересно, а птицу можно? Оставить в папе как трофей, блин. А мы с ней сфотографируем сейчас. Это баклан. Баклан. Мне кажется, она съела... Карпову привет. Мне кажется, она съела нашу рыбу, нет? Конечно. Видит мелкого. Вот это ходил по пляжу. Да, ага, вот так вот. Коля. Баклан.